Может ли восточная медицина помочь при храпе и апное? Я точно в этом не специалист. Я, наверное, сказал бы так, что кому-то я помогаю, кому-то нет. То есть там есть определенные дыхательные упражнения. Иглоукалывание может помочь. Остеопатические техники. Если у человека, к примеру, есть особенности строения, там, да, гортани, глотки, мягкого неба, язычка, с этим не сильно что-то сделаешь. То есть там либо операция, ну, к примеру, либо искривление носовой перегородки. То, чего мы сделать не можем. Точно есть специалисты в этой области. Ну, там, сомнологи, да, и так далее. То есть, которые этим занимаются глубоко. Хотя, ну, как бы часть там можно вскользь, но я подумал бы как, чтобы не входить в какой-то конфликт с этими докторами.